У беды одно начало, сидела женщина, скучала. Я поняла, что кухню мы не скоро отремонтируем, поэтому нужен косметический ремонт из того, что есть. Сначала я, конечно, сделала перестановку, которую вы сейчас видите, и после приступила обдумывать, что нужно сделать. Фасады здесь обклеены какой-то жесткой пленкой, которую нужно снять. Плитку мы планируем покрасить и сменить обои. Пол пока подумаем, что с ним делать. Ну и, конечно, сменить столик и стулья, но пока остановимся на фасадах. Вообще, покрасить фасад самое сложное, потому что их надо сначала обработать. Мы поехали в строительный магазин, закупиться всем необходимым для покраски, подобрать цвет. Но это была первая часть самоделкиных. Подписывайтесь, чтобы не пропустить следующую и наблюдать за тем, как мы меняем кухню.